Всем привет, с вами снова мистер Хошбето, и я буду снимать видео своего друга. Итак, всем привет, мои дорогие друзья. Сейчас я посмотрю, как сработает. Да, он работает. Все записывается. И знаете что? Помните, я делал конкурс Крутой 2, да? Так вот кто думает, сейчас это поздравляю вас. Но я, к сожалению, не могу заснять, как я э, выбираю победителей, потому что я захожу в Google. Не э, прав, почему же не хочется снимать Google? Просто черный экран показывает, не прав. И, знаете, я подумал, что сейчас завершу этот конкурс, и сделаю более новый, а, ну новый, более обширный, я сделаю больше игр, которые я подарю вам, например, Майнкрафт, там, метро 2013, какую-нибудь не знаю, там, доту или пару котов и что-нибудь еще, например, Counter Strike Go или аккаунт от uh, Steam, я не знаю. Так что давайте пишите свои uh, варианты подарков, <laughs> вот, а я покажу вам uh, уже третью серию, как достичь дом. Я посмотрел на репутацию моих видео и ну, понял, что вам более что нравится, как я делаю э, всякую охранную систему для вашего дома. И так я и сделал систему. Сейчас немножко, когда текстурка палится вот там, да, но ничего, сам, так, такого на, обычно не бывает, или почему текстура так палится, не знаю. Сейчас проверим. Вот смотрите, я, например, ветер, да? Я иду, ух ты, какой там домик, можно проверить, э, и падаю в лаву. Ну вот. Э, это просто обычная такая система, нажимает на кнопку и открывается космос. Но чтобы зайти в ваш дом, нужно просто упереться в эту стену. Видите, там там вагонетка. И кто знает, э, как делать этот механизм, ставьте лайк и пишите коммент. А кто не знает, щелкайте вот сюда. Я там все подробно объясняю. Вот, идем дальше. Значит, идем. Тут, ну, чисто код. Чисто такой код, который все знают, как это делать, Не что я сейчас покажу, как его делать. Который знаю только я. Потому что если так, щелка-щелка, щелкать, ничего не получится. Знаю только я, как его открыть, и открыть его можно вот так. Вот так его можно открыть. И давайте я вам покажу, а, как его сделать. А, вы ведете, смотрите, от любого рычага, который вы хотите, чтобы работал, открывал потайную дверь, этот стоун. Ставите запоминатель, точнее, кубик и на него же stone, ну, как вы видите, да, вот тут вот, вот, можете все заполнить. Ведете за стол пошням или двери и все, работает. Ой, туда ничего не запустился я. Так, а, это пусть пока останется открытым. Вот, спускаемся дальше спускаемся дальше. Тут, значит, кристи заходит, о, думает, добрался наконец-то я до его сраной комнаты. Ну тут я просто положил двери, и то, что я из чего я делал все механизмы, поэтому мне просто не было их не удалять. На самом деле, тут будет какого-нибудь сраный лут типа, не знаю, стаков земли и так далее. И он подумает, а вот дерьмо, такой, ух ты, ручак, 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 короче, Джерри, ручак, и побежит сюда. И тут он увидит комнату с кодовым замком, да, но ее надо закрыть, как ну как бы вверх. И так он пробежит, он подумает, что э, тут далее секретная комната, и он окажется вот тут. Он окажется вот тут вот. Он вот, тут вот э, и тут он увидит э, пару рычагов, как любят делать гриферы, они любят комбинировать э, разные вещи, как бы коды. И тогда он начнет комбинировать вещи и чисто тупо войдет в лаву. Это тоже банальная, тупо на психику такой тест. И еще, если он очень любопытный, и он может заметить такую дырочку. Он там пощелкает, пощелкает, щелкает рычаг, и упадет опять в лаву. Это тоже банальная такая фигня. Так, бежит, допустим, и тут три двери. В какой безопасно, так сказать, знаете только вы. Если удача грифа повезет, все равно он умрет. Сейчас покажу вам почему. Если, так, мне нужно чтобы выйти, мне понадобится вот такая тема. А если он зайдет сюда, смотрите, что произойдет. Туда же не а, сейчас, секунду. И вот чисто просто зажмет всем. Всем, чисто зажмет всем. Сверху, снизу зажмет. И будет убивать. Когда вы его придете, точнее, когда вы придете, из него выпадет лут, и вы сможете забрать лут. Самое, самое интересное, что самое интересное, сейчас я скажу вам. Видите, тут все нормально, да? Но почему-то тут вот так поршень лагает, лагает. Я не знаю, может только так у меня. Схема делается очень легко. Тут ведется к поршням, которые закрывают, и еще внизу тут стоит, там тоже ему вот так ведет, который все закрывает. Это, это самая легкая схема, даже не буду показывать, который строить ну, если вы хотите, конечно, не я сделаю. Так, второй, э, ну как вот -то попалился, только на самом деле почему-то капель обычно редко бывает за не Ну, если грифер невнимательный, он может пробежать. Думаю, там может дверь откроется, я успею прибежать. Э, он поставится, и вот так все произойдет. Он только горит в лаве, сейчас окроет, чтобы лава не мне мешала. Он тупо сгорит в его не сохранится, но зато он сгорит. Да. Давайте если покажи сюда. Тут начинается чисто психическое, э, психическое действие гриппера, человека, так сказать. Э, если он видит вот, любой гриппер, который видит такое поле, так называемое минное поле, он поймет, что тут есть динамит. И он либо не пойдет никуда, и будет стоять на месте, потому что другого выхода нет, либо он пойдет каким-то особым путем, там, не знаю, через лес, через горы, через лес и так далее. Либо тупо пронесется на голову. На самом деле тут никакого никакой нет безопасности. Ну как, тут безопасность, это просто подготовка Гриффера к э, психическому удару, так сказать. Ну вот психическая атака, потому что тут ничего нет, и он, если ты там как-то пройдет так, ага, видите, я прошел, и прошел, и он подумает, даже если прибежит, просто что тут ничего нет, он такой, а, просто там, наверное, это, чтобы запугать меня. И вот тут-то он поймается, потому что, если он пойдет сюда, он, он тупо застрянет, тупо застрянет. Если он пойдет сюда, допустим, он прошел, да, вот так вот, ну, я не знаю, пройдет ли он, но вы можете пройти. А, значит, нажимает он сюда, и тут он видит кнопку, на которой идее, открывать дверь. Но выйти он уже обратно не может, поэтому может. у него остался один пульс. Если он встанет перезагрузки, его тут же зажмет всем, дверь открывается, может какой-нибудь выйти, но он не может его нажимать. И что самое интересное, что различается от лоушена в переводе перед предыдущей, то что она отжимается и лут можно забрать, и кнопка не ломается. Я просто нечаянно там перепутал, просто поэтому. в нашу комнату. А, пацаны, все намного, на самом деле, легче. Все, даже я попался. На самом деле, все намного-намного проще. Психика Грифера думает э, о том, что вы будете прятать в свою комнату, э, вы будете какие-то механизмы специально строить. На самом деле, все просто, и э, все просто намного проще. Все, все гениально и просто, эти, пацаны. И на самом деле ваша комната находится именно тут, но ну, где именно вы не знаете, знаете, только вы. Потому что рычаг тут нет, тут рычагов тоже нет. А все просто, пацаны, в этом комнате лежит рычаг. Один рычаг, всего лишь один рычаг, который поможет вам найти вашу комнату. Вы ставите рычаг сюда, э, вот сюда, и открывается ваша комната. Вы э, дальше так забираете и все, и тут чисто ваша комната. Пацаны, повторяюсь еще раз, все гениально просто. И запомните, это вам поможет это в жизни в Майнкрафте. И это круто. Всем спасибо за внимание. Если вы хотите, чтобы я сделал какой-то туториал по какому-то механизму, пишите. Я обязательно его сделаю. Всем спасибо за внимание. С вами был Just Pro.